Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы продолжаем читать наши сказки. И следующее у нас стихотворение сказка «Мой Дадыр». Одеяло убежало, убежала простыня, и подушка, как лягушка, ускакала от меня. Я за свечку, свечка в печку, я за книжку, та бежать, и в припрыжку под кровать. Я хочу напиться чаю, к самовару подбегая, но пузатый от меня убежал, как от огня. Боже, боже, что случилось? Отчего же все кругом завертелось, закружилось и помчалось колесом? Посмотрите, вот мальчик, от него все убегает, и одеяло, и подушка, и свечка, и книжка. Он ничего не может понять, что случилось, почему. Утюги за сапогами, сапоги за кушаками, за пирогами, пироги за утюгами, кочерга за кушаком. Все вертится и кружится, и несется кувырком. Вдруг из маминой спальни кривоногий и хромой выбегает умывальник и качает головой. Ах ты гадкий, ах ты грязный, неумытый поросенок. Ты чернее трубочиста, полюбуйся на себя. У тебя на шее вакса, у тебя под носом клякса. У тебя такие руки, что сбежали даже брюки. Даже брюки убежали от тебя. Рано утром на рассвете умываются мышата, и котята, и утята, и жучки, и паучки. Ты один не умывался, и грязнулей остался, и сбежали от грязнули и чулки, и башмаки. Я великий умывальник, знаменитый мой Дадыр, умывальников начальник и мочалок командир. Если топну я ногою, позову своих солдат, в эту комнату толпою умывальники влетят и залают, и завоют, и ногами застучат, и тебе головомойку неумытому дадут. Прямо в мойку, прямо в мойку, с головою окунут. Он ударил в медный таз и вскричал: «Карабарас!» И сейчас же щетки-щетки затрещали, как трещотки. И давай меня тереть, приговаривать. Моем-моем трубочиста, чисто-чисто-чисто-чисто. Будет-будет трубочист, чист-чист-чист-чист. Смотрите, какой грязный мальчик, от него и брюки убежали, и рубашка, и тарелки, все убежало, потому что он такой грязный, не умывался. Тут и мыло подскочило, и вцепилось в волоса, и юлила, и мылила, и кусала, как оса. А от бешеной мочалки я помчался, как от палки. Она за мной, по садовой, по сеной. Я к таврическому саду перепрыгнул через ограду, а она за мной мчится и кусает, как волчица. Вдруг навстречу мой хороший, мой любимый крокодил. Он с Татошей и Кокошей по аллее проходил и мочалку, словно галку проглотил. А потом вдруг как закричит на меня, как ногами застучит на меня. «Уходи-ка ты домой», — говорит, — «да лицо свое умой», — говорит. «А не то, как налечу», — говорит, — «растопчу и проглочу», — говорит. Как пустился я по улице бежать, прибежала к умывальнику опять. Мылом умывался без конца, смылы ваксу и чернила с неумытого лица. И сейчас же брюки-брюки так и прыгнули мне в руки. А за ними пирожок. «Ну-ка съешь меня, дружок!» А за ними бутерброд подскочил и прямо в рот. Вот и книжка воротилась, воротилась и тетрадь. И грамматика пустилась с арифметикой плясать. Видите, как он вымылся, и все к нему вернулось. Тут великий умывальник, знаменитый мой Дадыр, умывальников начальник и мочалок командир, подбежал ко мне, танцуя, и целуя, говорил: «Вот теперь тебя люблю я, вот теперь тебя хвалю я. Наконец-то ты, грязнуля,
Мой-то дыру угодил. Надо-надо умываться по утрам и вечерам. А нечистым трубочистам стыд и срам, стыд и срам. Да здравствует мыло душистое, и полотенце пушистое, и густой гребешок, и зубной порошок. Давайте же мыться, плескаться, купаться, нырять, кувыркаться в ушате, в корыте, в лохане, в реке, в ручейке, в океане, и в ванне, и в бане, всегда и везде. Вечная слава воде! Смотрите, вот мальчик вымылся, причесался, какой стал красивый, и пирожки к нему прибежали, и бутерброды, и книжки, все вернулось. Вот такой стал красивый мальчик. Я надеюсь, что вы всегда умываетесь и зубки чистите, чтобы они у вас никогда не болели. Всего вам доброго и до новых встреч. Пишите комментарии, ставьте большой палец. До свидания.